Молодец. Sul tappeto scorre peggio. У нас будут гости, поэтому ребенок моет, пылесосит полы, ковры. Какой пачкой. Как интенсивно работает. Умница. Меня упороликовал. Надо было покороче делать шланг. Тогда было бы легче. Так, через 2 года будет пылесосить у нас. Come è tutto preso. Tra 2 anni sarà il suo compito. Nadia lava i pavimenti e lui aspira. Bene. Молодец. Bravo, bravo, bravo. Молодец.